Вот, ребятки, долго мучающий всех вопрос, почему при торможении скрипят колодки. Это неравномерный износ колодочек. Я вот тогда спрашивал кто-то, я подсказал, то, что надо смазать направляющую. У меня вот эта направляющая, вот нижняя, более-менее, да, как бы вот вытягиваю рукой. Все равно трудновато. А это вообще, блядь, не ходит ни хрена. Вот он. Только с газовым ключом. Сейчас вытащу. Шкурочкой все зачищу. Заново смазочки. И все будет чики-брики еще на год.